Всем привет! Сейчас мы вам покажем, как закрываем базы от ветра вот такими вот мешками из-под удобрения. При помощи вот такого вот горбыля соснового, значит, мы оббили всю сторону база. Вот так вот, значит, у нас получилось. Примерно на расстоянии полметра друг от друга. Чтобы у нас получилась хорошая натяжка, мешки не болтались, не отрывались. Сейчас посмотрим с другой стороны, как получилось. Вот уже чувствуется, как здесь ветер немного тише. Сейчас обобьем всю сторону, посмотрим тогда результат. Вот такая у нас получилась сторона. Все аккуратненько сделали. Одного мешка хватает примерно на один пролет. Это около 4 метров. Сразу ощутимо, что стало намного тише, чем было. Чтобы коровкам было лучше, комфортнее, не выдрогали на ветру. Еще как бы много работы нужно успеть до морозов, до снега. По возможности буду снимать видео, показывать вам. Всем пока.